Пестрая корова. Слышишь, пестрая корова. Я знаю, надо совсем потерять стыд, чтобы снова просить у тебя нефти. Я и не прошу, мы не заслужили. Я знаю, что ты о нас думаешь, мол, сколько не дашь, все равно хаврошечки не перепадет ни капли. А все сожрут эти кукисы, юкисы, юксы, пуксы и прочая саранча, за которой не видно и белого света. Ты права, пестрая корова, так оно и будет. Только знаешь что, мне ведь известно, кто ты такая. Ты – это все, кто жил до нас, родители, деды, прадеды и раньше, и раньше. Ты душа всех тех, кто умер с верой в счастье, которое наступит в будущем, и вот оно пришло. Будущее, в котором люди живут не ради чего-то, а ради самих себя. И знаешь, каково нам глотать пахнущее нефтью сашими и делать вид, что мы не понимаем, как тают под ногами последние льдины. Притворяться, что в этот пункт назначения 1000 лет шел народ, кончающийся нами. Получается, жила только ты, пестрая корова. У тебя было ради кого жить, а у нас нет. У тебя были мы, а у нас нет никого, кроме самих себя. Но сейчас тебе так же плохо, как и нам. Потому что ты больше не можешь прорасти для своей хаврошечки яблони. Ты только можешь дать позорным волкам нефти, чтобы юкис-кукис, юксы-пукс отстегнул своему лоеру. Лоер откинул шеф охраны откатил парикмахеру. Парикмахер повару, повар шоферу, а шофер нанял твою хаврошечку на час за 150 баксов. И когда твоя хаврошечка отоспится после анального секса и отгонит всем мусорам и бандитам, может быть, тогда у нее хватит на яблоко, которым ты так хотела для нее стать, пестрая корова.